Пацаны, мне смешно прям, пацаны. Мне прям адски смешно. У нас закрыли сервер на пару минут. Ну, не пару минут, а уже где-то 5 часов уже закрыли. А потом открыли. Я такой думаю, ну все, ура. Можно играть на сервере. А потом ни хрена нельзя играть. Потом мы поиграли где-то 10 минут. И когда я был на ивенте, мне дали КТ, и сервер полностью вылетел просто. Знаете? Чисто сервер тупо вылетел. Он тупо не заходит. Там чисто 5 человек сидит с лагами, которые вообще, ну как бы, просто стоят люди. Боже, что это такое? Когда они уже уберут эти сраные лаги? Ой, то лаги, блин. То эти, как там, перезапуски. Потом у меня иногда вылетает. Меня еще банят к чертям собачьим. Вот я не знаю, у нас сейчас было 6 человек, уже 7. У меня вопрос, как они заходят? Такой небольшой вопрос. У них что там? Они там разработчики, что ли? Ой, просто, ну, смешно, пацаны. Вы сами попробуйте зайти на Фризмайн. Это просто ржака. Ладно, как появится что-нибудь, какие-нибудь новости, я скажу. Кстати, меня забанили за то, что я говорил. Нужна компенсация, потому что в КТ даже какого-то чела с властелином, это типа полным китом властелина, просто в КТ вылетело. Я говорю, компенсацию, и меня за это забанили, кстати, на этом в ТГ. Ну ладно, пацаны, новости будут, я снимаю видео.